Александр Блок. Свет в окошке шатался, в полумраке один. У подъезда шептался с темнотой орликин. Был окутан мглою белокрасный наряд. Наверху, за стеною, шутовской маскарад. Там лицо укрывали разноцветную ложь, но в руке узнавали неизбежную дрожь. Он мечом деревянным начертал письмена, восхищенная странным, потуплялась она. Восхищению не веря, с темнотою один в задумчивой двери хохотал Орликин.